Я буду сражаться за своих детей и за свою жизнь. Жена погонщика. Легенда о Молли Джонсон. Я люблю смотреть, как он приезжает с равнин. Позади него садится солнце, дети бегут навстречу. Он радостно машет им шляпой. Он 3 месяца не был дома. Миссис Джо Джонсон, я за нее волнуюсь. Она тут одна. Молли Джонсон тут выросла. Она не пропадет. Я лишь жена погонщика. Дернешься, я выстрелю и закопаю тебя на этом самом месте. Я нужна своим детям. Им нужна мать. Я люблю вас. И мы тебя любим, мама. Мама! Я всегда с вами. Приветствую в Эвертоне. Вы на такое не рассчитывали? Сразу же получить дело об убийстве. 6 мертвы. Думаю, это был беглый, сэр. Так вы плохой человек? Наверное, да. Ярок, из Кугу Емира. Это здесь. Слухи быстро расходятся. Зачем ты здесь? Я работаю с Джо, но в этот раз он не приехал. Впервые за 8 лет. Ты хороший человек. Поехали со мной. Ты ей поверила, Молли Джонсон? Что ее муж машет детям шляпой, когда их видит? Это похоже на ложь. Это тайна. Слишком много белых, слишком много оружия. На этой земле должен быть закон. Не можешь посмотреть белому в глаза? Я буду сражаться за своих детей и за свою жизнь. Ты охотишься на дикарей. Прошу, не становись таким же. Это была ты. Я лишь жена погонщика. Жена погонщика. Легенда о Молли Джонсон.